я душе своей говорила. Не спеши, ведь туда нельзя. Не послушала, угодила, свой капкан заманив меня. Я сказала ей: ты не сможешь, лучше сразу остановись, только боль свою приумножишь. Но она все взлетала ввысь. Я сказала душе: довольно, по течению ведь легче плыть. А в ответ мне она спокойна: так зачем же тогда мне жить? Я ей сказала: с огнем играешь, я тебя от беды запру. А она мне: сама ведь знаешь, без любви я и так умру.